Всем привет, дорогие друзья! С вами, как всегда, я Игорь, и добро пожаловать на мой новенький ролик. Сегодня мы с вами будем играть новую игру для канала, называется Метель. Сегодня мы постараемся получить маску из Скулбоя. О, реклама. Как раз таки надо смотреть. Я уже в телефоне все получил. Давайте начинать играть. Сегодня работать. Так, я в настройках, как все на телефоне сделать, чувствуете? Нужно выбираться отсюда. Так, Ctrl, куда нажимается? Отдаться. Так, давайте пробовать. Так, думаю, предметы брать не. Нет, нет. Так. А я Нужно пароль. поскорее вернуться в клетку. Так. 9704. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. 9704. Запоминаем. У меня на телефоне 1854. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кстати, что за 16,7? Видимо, показалось. Так, включай. Так, пароль. Так, 9704. Ребят, вы смотрите, если вы не знаете, то открывайте, и вы тут читайте записку. Так, о, шпилька, то что надо. Сегодня мы, может, пройдем несколько глав. В том числе и новые главы. О, рыбки, да, точно. Сейчас их всех соберу по-быстренько. Я их даже не заметил. 5 рыбок нам в каждой голове. 5 рыбок. Что здесь вообще было? В принципе, еще нет. Так, в принципе, давайте ронять. Черт. И ничего нету. Вы серьезно? Высечь? Шкафчик не подведем. Ладно, все. Так, давайте. Дверь закрыть. Да все уже не успели. А? Так, погоди-ка. Выпусти меня. Принесешь мне Что-то когда-нибудь здесь не жрать? так. Я голодный. Кстати, ребят, вы знали, у меня голод всегда на нуле. Даже если Видимо, хочу без. показалось. Всегда. Все, это просто в Майнкрафте у меня звуки были. Я Майнкрафт вырубил. Раз, два, три. Так. Ну теперь что? Полторез. В принципе, давайте. Черт. Так, давайте, у Макса тут ничего нету. О, да, засов. Так, ну в принципе. Здесь. Я люблю у него сдергивать веревку. Я люблю сдергивать веревку, когда почти прошел, и забирать календарь себе. Да уж, да. Хрена я тебя голову забрал. Ладно. А? Так, погоди-ка. Так, панели выключу. Что-то здесь не Встать так. тут не можем. И почему? Видимо, показалось. Так. Так, что здесь?
О, отвертка, я уже знаю, что здесь именно надо нам. Болтаешь. Пошлиф не включай на всякий случай. А все теперь можно включать. Твою же мать! Ребят, сори, что персонаж производит такие слова. Ну, простите, ребят. Так, в принципе, все. Так, сдергиваем веревку. Ага, календарь себе забираем. Все, пойдемте. Можно что обосрать. Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Как раз получим маску кролика и костюм. А, нет, костюм доктора Хьюджи. А почему он сейчас тут ничего не говорит? А когда уже лев Где ты, черт возьми? заругаться. Так, 5. Так, 5. Есть. Давайте подойдем 5. Так, 5. 5, 8. Ну, прикольный домик, да, ребят? Так. А вот стоит. О, все, календарь вернули. Нет? Не вернул. Так, где тут вышка? Вот она. Так. Так, 9. Ой. Так, 58, 9. 5, 8, 9. Пять, 8, 9. Так, все, ребят. Надо спускаться. А нет. Надо присесть, а потом, чтобы не капалось. Так, ну 5-я рыбка, я, в принципе, уже знаю, где. Ай. Все, 5 рыбок собрали. Давайте попробуем следующую. Сегодня у подруги была вечеринка. Так, в принципе, я знаю, как все эти главы проходить. Нужно поскорее найти выход. Так, и тут можно 5 рыбок поискать. Так, а код, я не знаю, получается, включен этот долбанный компрессор. Твою же. Что за шум? Кстати, гениально. О, кстати, о, я Нужно вспомнила. вернуться обратно в камеру. О, Дейли такая же фигня. Надеюсь, он ничего не заметит. Двадцать 21:43. Можем закрыть. Компрессор. Все, 18. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Давайте заглянем. Заберем рыбку. Нога! Кстати, значит. Так, давайте заново. Иначе я замечу, как начал игру заново.
Не, ребят, для меня неудобно, что тут надо нас Нужно поскорее найти выход. Проще будет тогда. Так, ребят, давайте попробуем сейчас. 195. Я помню, что это было с этим. 196. 197. 198. Запомнили. О, 198. Давайте попробуем через Макса. Нет. Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Вот тут нас не оберегает. Если еще кликну левой кнопкой мыши, то все, решетка откроется. А я чё? Погоди-ка. Так. Сюда он нам приносит что-то еду. было? Но еда из тарелки вывалена, а в стакане нет воды. Дайте мне хлеб, это какое-то хозяйственное было. Вот садист хреновый. Ну и все, наконец-то теперь можем нормально работать. Давайте сразу откроем. О, рыбка. Я на телефоне проверю, я могу бы не заметить. Все, все рыбки собраны. Почти все. Так, ребят, в принципе, можем тут закрывать. Кстати, раньше тут был противогаз садиста. Да, я мог рыбку прозевать на телефоне. Так. Так, все, поехали. Твою же. Налево. Так. Раз, два. Так, куда? Выйдите. Так, 3. Так, 24 вольт. Раз, два. Раз, два. А теперь все, быстро валим в клетку. Все. О, может у меня что-то. Та-тара-тара-тара. Здесь кто-то был? Вот 2 главы пройдем, а все остальные в следующем видео. Себе по голове хлопни. Почему звук как будто он в ботинках, а на самом деле у него? Ага! Попалась!
Ладно, ребят, сегодня мы с вами поиграли в игру Метель. Ну, а кому понравилось мое видео, то не забывайте ставить лайки, а также подписываться на мой канал. Всем спасибо за просмотр и всем пока.